Однажды мне сказал отец: «Для слез есть редкие причины. Когда идешь ты под венец, а не уходишь от мужчины. Когда рождается малыш, от счастья слез не прячу краткой. Ребенка плач в ушах услышь, пусть будут слезы эти сладкие». Еще одна причина есть, чтоб плакать долго не смолкая. Когда в твой дом приходит смерть и подступает боль немая. А остальное все фигня, не разводи налички слякоть, ведь ты умнее, дочь моя, не дай своим глазам заплакать.